Оксандр до Шестого Добрий вечір. Ми дуже готувалися до львівської політехніки, тому що нам треба було зупинити програшну ходу. І треба було вигравати. Ми поспілкувалися з гравцями, налаштували на перемогу. І... Третій програли, все ж Ще раз. Третій Може, десь трошки, я не знаю. Вже повірили в перемогу, може. Але потім э, захотіли ще більше виграти і почали ще більше працювати в захисті. Свою свою ну, це скаже тренер. Наскільки важлива ця перемога в плані того, що зараз два матчі вдома проти про азоту. Психологія в плані психосування. Це для нас ця перемога психологічна. Треба було. Що ми можемо грати в командний баскетбол, що ми можемо вигравати у любого суперника. Ну і про підтримку полівальників. Підтримка шалена просто. Дякую. Виграли. Это плюс. Если честно, я, конечно, ожидал немного другой игры и более, наверное, нашего глобального преимущества и под счетами, и на периметре, и в игре в нападении, по крайней мере. Если мы забиваем 75 очков Львову, то, наверное, существуют определенные какие-то причины не позволяющие нам до этого выиграть. То есть у меня двоякое впечатление от сегодняшней игры. Выиграли хорошо, выиграли дома вдвойне хорошо. Давно не выигрывали, там можно говорить, да, но 75 очков забивать Львову, при всем уважении к Львову, я, честно говоря, я ждал немножко другой игры. Сквозила неуверенность, сквозила определенный мандраж во время игры 18 потерь. Я не думаю, что Львов это та команда, которой можем позволить себе делать 18. Вы видели количество фолов, полученных в единоборстве больших. Последняя четверть неким было играть из больших, имея при том довольно-таки неплохих и опытных, и молодых больших. Три человека по пять фолов практически. И эта игра не против супер центровых, понимаете? То есть работать, работать, я уже говорил, и не останавливаться, и не делать никаких -то поспешных выводов после сегодняшней игры. 74 даже очка. Поэтому надо работать. По отдаче понравилось. Сегодня бились был такой мотивация была хорошая у игроков там и yeah. более-менее сегодня ровно сыграли в нападении вы посмотрите и Алферов забил и Стефанишин наконец-то какую-то игру показал которую я от него жду на протяжении последних игр Челован где-то проснулся то есть где-то что-то движение какое-то есть но пока на сегодняшний день для меня это, этого мало я, что с по -другому, по -другому. сложно мне комментировать, то есть температуры нет, кашель, бронхит, но температуры нет, и доктор говорит, что это зависит от, от игрока. Но желает он играть, играет, не желает, не играет. Поэтому я эти моменты не понимаю, и я играл всю жизнь с температурой и и для меня это кашель или насморк – это не тот вопрос, чтобы не выходить на площадку. Надо брать обязательно две игры, И у нас э, неделя есть для подготовки. Будем э, готовиться непосредственно, Он, там кто-то иронично улыбается из-за лата. Говорю, надо брать две победы, улыбка на лице. Так. Вы приходите посмотрите. Какие были в От чего? Ну, знаете как. Я ожидал худшего. Я ожидал худшего. Они не избалованы. Они в принципе более-менее так восприняли нашу действительность. Я ожидал худшего.